Еще более жесткий, чем мой коллега Алексей Васильевич. С моей точки зрения, сегодняшний допрос вообще не дает в дальнейшем возможности по этому уголовному делу привлекать к ответственности Виктора Федоровича Януковича. Почему? По той простой причине, что человек не может иметь два процессуальных статуса одновременно. Нельзя быть... Простите меня, свидетели, мы подозреваемым? Конечно, ну конечно, потому что разные права не только у этой фигуры, которую допрашивают нельзя в нельзя так процессе. прописано в криминально-процессуальном кодексе. Конечно, это, это не только в процессуальном кодексе, это основа права. Учебник. Это право человека не давать показания против себя. Это не только вопрос свидетеля. Второе, мы говорим о том, что не только же подозреваемый имеет право, а в данном случае по этому делу, это действующее во многих десятках дел на сегодня, я принимаю в них участие в том числе, манипуляция прокуратуры. Да? Что они делают? Они берут уголовное дело в отношении лица, которое находится в розыске. Ну, в данном случае для меня такой интересный розыск, да? розыск по телевизору. Вроде как бы уже видим дело. Вот, они выделяют в отдельное уголовное производство, а процессуальные действия проводят в рамках другого производства. То есть они как бы таким способом берегут свои сроки. И что получается? Подозреваемый у нас как будто может быть и подозреваемым, и неподозреваемым, но это невозможно. Этот человек есть. Уведомление о подозрении, где он в качестве соучастника, в том числе и в этом акте, подозревается в совершении преступления. И я коснусь еще его адвоката: ведь есть право человека на защиту. Представьте себе: в уголовном процессе у адвоката есть права, как у представителя подозреваемого. Это одни права. А у адвоката, который представляет интересы свидетелей, прав ровно ноль. Они Даже вообще там. не прописаны в уголовном процессе. То есть сегодня он должен был присутствовать вообще без адвоката или нет, с адвокатом, смотрите, но без прав. Адвокат у нас, когда он представляет интересы свидетеля, свидетели. бесправен. Потому что нигде, ни в одной норме уголовного процесса этих прав у адвоката нет. У нас все права корреспондируют с правами самого лица. Допустим, права адвоката у подозреваемого равны правам подозреваемого. Права адвоката обвиняемого, обвиняемого, подсудимого, подсудимого, у свидетеля какие права есть? Никаких. Соответственно, и у адвоката то же самое. Николай, ну, права, пожалуйста.